поддержки легла спать, так что некому тут... Папа был такой веселый, если мы увлекались в дубов, ходили мы в походы с ним вместе и пели солдатские песни. А теперь мой папа печаль упал, плохой начальник. Папу он совсем не уважает, а только ругает и ругает. Папа стал такой грустный, папа зубы кажется не грустный. Папа имеет по самой причине, игрушки теперь никто не чинит. А сегодня, конечно, случайно раздавил мою любимую матрёшку. Папа, когда ты будешь начать, ну, пожалуйста, будь хорошим.